С носков и дробь с клуба Одесса. Игра была на самом деле непростой, но Одесса несколько раз принимал попытки догнать соперника. Один раз это к этому команда была очень близка в третьей четверти. Во многом благодаря именно твоим усилиям удалось сократить отрыв до пяти очков. Чего потом не хватило? Или было сделано все, но просто противник имел больше запас прочности? Ну, не хватило многого. Класс есть класс. Одна из самых сильных команд страны. Тут, ну, игроки высокого уровня, что, что сказать. Мы не хватило. О, большие, там Анисимов просто заходит. И сложно. У нас не такие крепкие, большие, много очень Не справились с этим моментом. Потом пару подборов тоже таких нужных проиграли старались. вроде бы неплохо играли. Не знаю, что сейчас будет. Все. ну, команда, я так полагаю, что действительно настаивалась на положительный результат в этом матче. Или же вы понимали, ну, никто не собирался. Никто не собирался так просто отдавать победу. Хотели побороться, а там как пойдет, да-да, нет, нет учетом того, что в общем действительно был показан характер, была показана действительно неплохая отрезками игра против такого сильного соперника, добавит ли эта игра именно уверенности команде в следующих встречах? С каждой, команда... игрой, с каждой игрой мы прибавляем. Если бы, я думаю, ну, если бы мы играли так же самое предыдущие игры, те, которые мы игры проиграли, если бы мы играли как сегодня, я думаю, мы бы и тренер так говорит, выиграли бы больше половины. Я думаю, что да с каждым днем друг друга больше понимаем, команде взаимопонимание налаживается. Что ж, будем надеяться, что действительно результаты будут становиться только лучше. Желаем удачи и всего самого хорошего. Спасибо. До следующего матча.